Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Дева. Таро расклад. События будущего. Знаки судьбы. Что скоро случится или произойдет. Таро прогноз на декаду, на 10 дней с 10 по 20 мая. Итак, рассмотрим с вами события ближайшего будущего через метафору карт. И, конечно, останемся реалистами. Любой прогноз или расклад не расскажет о личной истории каждого из вас. Я часто об этом говорю на своем канале. Карты – это лишь метафора, как способ самопознания. Когда мы лучше слышим, понимаем самих себя или понимаем, что в нашей душе сформировало данную проблему или вопрос, или отношение к чему-то. И цель – пережить эмоционально и снять напряжение, более беспристрастно посмотреть на какой-то вопрос. И, может быть, себе сказать, а почему бы и нет? Дай-ка я рассмотрю какие-то альтернативные варианты. Давайте рассмотрим. И у нас будут первые карты, 4 карты. Какой поворот судьбы или события ближайшего будущего будут связаны с тем, что вы услышите, увидите, или в чем придется вам участвовать. 4 карты Ленорман как знаки судьбы. У кого-то информация, у кого-то еще какая-то задача, да? А может быть, ничего не будет такого. Будет спокойное течение жизни. Вот давайте узнаем, рассмотрим. Как вариант, события ближайших дней через подсказку, через метафору карт. И следующая карта Таро. Что скоро случится или произойдет? В каких сферах жизни вам придется принимать или важное решение, или как основа в эти 10 дней, чему вы будете уделять больше внимания? С чем это связано? Первая карта. Следующая, как я ее назвала, неоконченная пьеса, или то, что к вам приходит или тянется из прошлого, или тот вопрос, который для вас действительно важен, и вы просто продолжаете что-то. Третья карта. Приятные события или в чем ваша сила, что вам буквально помогает, мои дорогие девы. И по основным сферам жизни. Дела, работа, бизнес, учеба, документы, энергия денег, финансы, любовь и личная жизнь. Давайте узнаем, что ж там за подсказки судьбы, знаки судьбы. Но вот пока не все так однозначно. Луна всегда, как сумерки. И еще пока не ясен какой-то вопрос. И, кстати, в этом оракуле как будто нам говорят, увидь это на расстоянии. Или не забудь про себя, не забудь о своей мечте. Если ты сейчас в этот период времени, что-то им не складывается быстро, например, да, так как вам бы этого хотелось, тогда не теряй уверенности, что ты это все равно осуществишь. Вообще, сама по себе очень добрая карта, нам как звезды ведь все же прорисованы. Поэтому именно какое-то будущее или мыслить не совсем в позиции 10 дней, а задавать себе вопросы. Вот все то, чем вы занимаетесь, а будет ли это для меня иметь какой-то смысл или прогресс через год, через 2, а через 5. Вот, может быть, тогда вам будет более четко, понятно, ясно, что есть смысл продолжать или нет. По этой карте мы можем с чем-то разбираться, но все же этот аркан у нас черви, и поэтому со знаком плюс проигрывается как эмпатия, наши близкие, наша семья, для людей семейных, взаимопонимание в семье. Вопросы, кстати, жилища или дома. Но и должна сказать всегда, когда луна выпадает, избегайте толпы. Или буквально вы где-то на улице, или вы, где-то внешние обстоятельства. Вы можете случайно даже, если вы видите какая-то толпа, или вы в ней оказываетесь, вот, то вам в другую сторону. Карта будет также еще говорить, своеобразный прообраз толпы, когда на работе, к примеру, вы в организации работаете по найму. К сожалению, тоже бывают разного рода коалиции. Один за руководителя, другой против. То есть, вот, понимаете, тут какая-то ерунда может тоже быть, когда кружок по интересам какой-то формируется. К сожалению, это реальность. И вот тогда эта карта будет тоже говорить, займи нейтралитет. И не вашим, и не нашим. Одним словом, берегите себя. Потому что вот пока не все ясно. Как будет развиваться, не все ясно. А кто знает, может быть, на завтра будет такой парадокс,
когда вы измените свое мнение или будете вынуждены адаптироваться к какой-то ситуации. Вот поэтому мы сегодня себя бережем. И это для вас как знак судьбы. Какой второй знак судьбы или поворот судьбы? Ну вот смотрите, у кого-то, правда, личная жизнь. Я надеюсь, что для большинства из вас, мои дорогие девы, это знаки внимания в отношении вас. Или изменения по части личной жизни для тех, кто один или одна. Или вы сами будете инициировать, или это внимание, которое проявляют к вам. Но все-таки всадник есть еще элемент перемещения, как и вы можете куда-то засобираться, или к вам какой-то человек приезжает, может быть, в гости, или вы будете продумывать, где вы будете находиться в последующее время. Может быть, это будет касаться личной истории, но у кого-то это может быть как и работа на дому из любой точки мира с учетом аркана Луна. Вот такой есть момент. Мы, когда выпадает аркан Луна, мы больше концентрируемся на наших планах или на самом себе, или продумываем то, что мы хотим осуществить. Сама по себе карта всадника дает приятные энергии, но еще и соответствует 36, и здесь у нас 9. 36 это тоже где-то 9, да, если мы сложим. И поэтому по нумерологии 9 это как пороговое значение перемен. Что-то будет меняться. А у кого-то, может быть, и по личной жизни. Вот этот аркан Луна будет говорить: не беги впереди паровоза. Потому что по аркану Луна все-таки искусство мелких шагов. И если даже что-то, прямо не решилось в эти 10 дней, это не значит, что это не будет продолжено. Поэтому, если что-то не укладывается, мои дорогие девы, в ваш график, то это нормально. По крайней мере, на эту декаду, и это тоже своего рода как знак судьбы. Не торопитесь. Тогда тут у вас все решится более чем положительно. Третья карта. Наверное, быть вот этой хитрой, мудрой лисой. Мудрой. Почему? Я сейчас объясню. Чаще мы знаем аркан Ленорман, когда лиса – это какой-то, как хитрый поступок. Украла, да, там какую-нибудь птицу и тянет ее, пока никто не видит. А вот в оракуле совсем другое животное. Мудрое такое, посмотрите, доброе. И лиса обвела хвостиком своего лисенка, защищает всем своим телом. И вот у вас защищать свои позиции, защищать свой проект, защищать свои идеи, чтобы никто не украл. И их тоже можно присвоить. Все то, что вам дорого, любимо, мои дорогие. Вот как этот прообраз лисенка. Переложите на свою жизнь, что бы вы именно лично для себя хотели бы продолжать осуществлять. Или если вот есть какие-то еще неопределенности, как вам правильно поступить. Может быть, и правда куда-то не торопиться. Но, может быть, и придется где-то ситуация, вы можете столкнуться с таким, что нейтралитет или нейтральную позицию по отношению к некоторым людям или к некоторым событиям, может быть, что-то и не нравится. Но если себе мы рассматриваем не навредить, то есть возможность буквально выйти сухим из воды. Потому что есть эта возможность. Но, может быть, вам придется пользоваться теми методами, мои дорогие девы, которые вы прежде отметали, вот даже не хотели рассматривать. А я могу такое допустить у кого-то и по личной жизни. Как-то тут повороты, опять же, судьбоносные какие-то могут происходить, которые будут от человека исходить или от внешних, опять же, событий. И вы приходите к выводу, что нет. Если буду продолжать как в заданной какой-то позиции, основываясь на прежних убеждениях или планах, то вряд ли что-то получится. Тут нужно что-то скорректировать, переиграть. Коль уж какая-то игра ведется, может быть, по Луне такое я тоже могу предположить. И не совсем это ваша игра, мои дорогие девы. Но вам каким-то образом нужно и свои козыри не потерять, и, может быть, в этой игре какую-то и свою партию вам все-таки предстоит либо озвучить, либо, как какой-то вес получить. Есть возможности, но каким-то более хитрым способом, вот правда. Давайте откроем следующую карту. Хитрый способ, наверное, совершенно необходим, кстати. Если мы
Так, немножко про нумерологию. Снова нам дублируют девятку, и мы говорим, это пороговое значение между прошлым и будущим. Уже назад не хочется, а вперед непонятно. А что делать? Но вот у нас 14. Сложим, получим 5. 5 недостаток. Не должно быть недостатка. Недостатка по общению, не должно быть конфронтации, не должно быть какого-то, знаете, когда вы, ну, может быть, даже неосторожной фразой, или когда вот так безапелляционно будет так или никак не будет, да. 5 это все же нам приходится договариваться, искать компромисс, чтобы опять же себе не навредить. Поэтому балансировать вам придется, это точно. А следующая карта нам говорит, птицы – это много информации. Может быть, у кого-то птицы – это буквально информация, контакты с человеком, с которым вы находитесь на расстоянии. Или вы хотите осуществить поездку, переезд, и вы собираете документы, собираете недостающую информацию, как это осуществить, как расположиться в другой местности, да, если это связано с далеким и надолго переездом. То есть у каждого разная концепция, но работать с информацией нужно. И тогда вот аркан, как и Луна, так и Лиса вам будет говорить, ну, доверяй, но проверяй. Я бы даже сказала, тут не совсем на доверие, но анализ того, что вы услышите, или то, что вам пытаются транслировать. Мы ни от чего не отказываемся, мои дорогие. И мы не говорим тут, видимо, в эту декаду кому-то однозначно нет или однозначно да. Вот здесь баланс, балансировать между где-то, если мы говорим пороговое значение, да, 2 девятки. Ну вот представьте, что вы на пороге. И, как я сказала, назад не хочется, мы уже вроде как пришли, что-то из прошлого завершили. И карты могут подсказывать, что не будет так, как прежде. Здесь все равно придется перестраивать себя. Но, может быть, еще и сделать вот словно шаг в будущее. Еще пока непонятно, потому что словно темновато. Вы можете в чем-то быть неуверенным, как по аркану Луна. Очертания есть, конкретики никакой. И тем не менее тогда искусство мелких шагов. И вот этот вот аналитика информации себе поможет что-то со знаком плюс проложить как фарватер на будущее. Давайте мы посмотрим, что же нам карты Таро, что скоро случится или произойдет. Вот все то, что я говорила. Обратите внимание, нам девушка, это как колода ведьмочек, стреляет дротами, да, в мишень нужно попасть. Вот представьте себя на месте этой девочки и представьте, что у вас или дроты, или нож, тут сразу не разберешь, неважно, вам нужно именно попасть в яблочко. Что мы делаем? Мы прицеливаемся. И для того, чтобы прицеливаться, мы так можем конкретно фокус наводить. Или чаще мы даже отступаем полшага назад, чтобы этот прицел взять более точнее. Так вот, все то, что я говорила, вам придется, возможно, делать какой-то выбор. И прицелиться будет очень важно. Вот это как что скоро случится. У кого-то это будет связано именно с информацией или с какой-то возможностью. Но тут надо как и себе не навредить, так и чем-то воспользоваться. Поэтому и ситуация какого-то выбора, и прицелы, мои дорогие. И тогда вот в это яблочко или точно по мишени вы попадаете. Давайте откроем следующую карту. Как неоконченная пьеса. А вы знаете, вот этот самый выбор, по сути дела, двойка мечей, ведь это как патовая ситуация. Или тот выбор, который тоже где-то тянется из прошлого. Или, может быть, как кульминация в эту декаду. Вы сами понимаете, ну, тут сколько ни продолжай, выбор действительно какой-то делать приходится. Тогда нам эта карта будет говорить о том, что очень рационально нужно что-то рассмотреть, без привлечения эмоций. И вот 7 кубков – это розовые очки или какая-то прокрастинация, тоже выбор. Но это мы топчемся на месте. Либо глаза разбежались, да, как у нашей ведьмочки, много кубков, что ж тут выбрать, всего хочу. Но, видимо, на этот период времени вам нужно с чем-то более конкретно важным определиться и выбор этот сделать и не затянуть. Вот все же идет прокрастинация по 7 кубков, поэтому сколько не затягивай, а выбор делать приходится. И это будет связано из прошлого. Мы ведь спросили именно так. Приятные события или что вас обрадует, но выбор все-таки вы делаете. В
чем ваша сила? Вот в выборе, наверное, и есть сила. Кстати, тут у кого-то выбор будет касаться вашего обучения или совершенно нового направления. У кого-то это будет касаться напрямую переезда. Вся задача для самих себя. Вы с чем-то должны определиться. И пусть вы это еще пока не транслируете, да, мы говорим, не время выносить вердикты, или кому-то говорите да или нет. Но вам дает как пространство, вселенная, судьба, вам дает как раз возможность на эту декаду просчитать свои позиции, определить, в чем прогресс, а в чем минус. Что вы хотите продолжать, а что точно нет, вы будете закрывать. Но причем так, уже если мы сказали чему-то нет, то мы потом не ищем эти старые грабли заново. Все же по пажу мечей это продвижение только вперед. И знаете, здесь вы можете принять такое решение, когда вы даже сами себе можете удивиться. Все же есть такой момент по этой карте, как мы раньше могли допускать, что мы можем поступить и так, и как-то переиграть, может быть, да. И здесь нам карты там тоже говорят, что двойственность есть, но, может быть, как сухим из воды выйти. Вот надо завершить какое-то дело, нужно. Но вы продумываете, каким образом это сделать. Или вы хотите кому-то сказать «нет». Я такое допускаю. Но, с другой стороны, умом, понимаете, сделать это нужно элегантно. И вы тоже ищете этот выход. Поэтому сам вердикт, наверное, точно не выносим, но в душе вам нужно с чем-то определиться. В этом, по крайней мере, ваша сила. И посмотрите, все карты нам говорят о чем? Никаких эмоций. Значит, эмоции есть у нас по арканам Ленорман, да? Видимо, те уже люди, которые проверенные, или у кого-то это семья, может быть и дружба, да, какие-то контакты. Здесь все равно что-то будет продолжено. Но вот какие-то методы вы будете явно корректировать. Или даже дружбу какую-то можете корректировать. Может быть, это партнерские отношения, когда не все вам нравится, но есть пункт, который не, ну, как бы, может быть, для кого-то даже болевая точка, когда человек вам либо интересен, либо чем-то полезен. Но вы не можете вот это изменить, хотя вас и не все устраивает, и вы будете искать компромисс где-то в самом себе, словно ожидая момент, когда вы сможете, может быть, окончательно кому-то сказать «нет» или изменить какую-то ситуацию. Но здесь, в эту декаду, я еще пока вижу период именно баланса. Хотя вы-то уже с чем-то определились. Давайте мы посмотрим дела, работы, бизнес. Ну, договориться вы сможете, быть на своей волне вы точно сможете, сохранять вы себя сможете. Если это решение вопросов по части личной жизни, оформления отношений, то тут что-то идет со знаком плюс. Поэтому у кого вот с самого начала больше откликается, как ваша личная история, история любви, взаимоотношений, когда вы действительно либо куда-то собираетесь переезжать, либо уже оформляете документы для переезда, то беседы, договоры или пусть это беседы с чиновниками в инстанциях будут проходить достаточно спокойно. И когда вы найдете взаимопонимание, двойка кубков – это как раз дипломатия в таком, знаете, высшей октавы, когда мы не просто были дипломатами, а мы получили результат. И тут действительно вы можете получить результат, которым вы останетесь довольны. Может быть, с учетом пажа мечей, вы где-то все равно еще пока не воплотили в жизнь тот план, который вы задумали. Но какая-то ступень, она явно у вас будет пройдена в эти 10 дней. И где-то по работе, по вашим достижениям, что-то подобное. Что же по деньгам? Ну, девятка жезлов. Есть такая колода Чиромаркетти Таро снов. Там значение перекликается с герметической колодой Таро. Карта великой мощи. Здесь нам герой вооружился, да, и вроде как жезлов этих нет, как чаще изображается забор, и воин с перевязанной головой уже где-то опыт имеет, шишек набил, уже знает, как он не хочет поступать. Но если вот мы говорим про Таро снов, мне очень нравится это значение, как будто девы, вы уже сделали все, что могли. Вот какой-то путь вами пройден очень правильно, может быть, филигранно. И теперь у вас достаточно сильная позиция, но есть смысл себя сохранять.
И, может быть, сохранять заначку, мои дорогие, у кого-то так. Или сумму денег перед тем, как во что-то вложиться или что-то приобрести. То же самое мы можем переложить на ваши ресурсы, знания, умения или какие-то рычаги влияния, которые в ваших руках находятся. Значит, чем воспользоваться, а чем нет. Потому что по девятке жезлов тут могут люди на вас воздействовать, призывать вас к чему-то. Или кто-то может, наоборот, что-то пафосное говорить, да, приобрести что-то и подавать это с позиции, что, ну, тебе это просто или необходимо, или это беспроигрышный вариант. Могут и наоборот с вами спорить, опять же, склоняя к какому-то своему решению. Здесь есть людские и интересы, но сохранение самого себя или умение парировать красиво, элегантно, дипломатично. И будет где-то означать вот эту мудрую лису. И я, по крайней мере, так вижу по финансовым вопросам. Ну, видимо, быть дипломатом совершенно необходимо. И тогда вы не только для себя какой-то пункт, словно ступень какую-то проходите и останетесь довольны. Но, может быть, останетесь и довольны тем, что деньги куда-то не потратили. Личная жизнь. Здесь тоже какая-то адаптация и экзамен. У кого-то проиграется, буквально готовитесь к экзамену, к зачету какому-то, а у кого-то это жизненный экзамен. Опять же, пороговое значение, мои дорогие. Здесь мы что-то изучаем. Изучаем иностранные языки, может быть, изучаем языки программирования, можем изучать новое ремесло. Или, может быть, по работе вас отправляют на курсы. У кого-то на курсы, которые расположены не в той местности, где вы находитесь. Может быть, тут вот какие-то перемещения, и я это тоже могу допустить. Но и по личной жизни это тоже своего рода экзамен. Перевести отношения на новый уровень. Уровни, понятно, у каждого по-своему. Все же мы все разные, может быть, это и будет как раз вот этот выбор по двойке мечей, что нам нужно сначала прицел какой-то правильный взять, с чем-то определиться. Но тройка – это всегда карта будущего. Есть что-то на продолжение. Но может быть, как для людей семейных, понять, что вы не просто мама, папа, муж и жена, те, кто в браке, в отношениях давно, а вы когда-то были парой любящей. И, знаете, освежить словно чувство или начать что-то как заново. Может быть, это как мечта, у кого-то это может быть и семейный бизнес. Кстати, я такое вполне допускаю. Или когда, ну, все равно есть какой-то интерес или общность взглядов, который вам помогает вот это будущее рассмотреть не только с вашей личной позиции, а еще с позиции партнера. Но для тех, кто один или одна, может быть, и есть с учетом всадника какой-то новый знакомый или знакомая. Такое я допускаю. Но по Луне еще пока непонятно. И изучайте человека, мои дорогие девы. Ну а для тех, кто в сложных отношениях, есть возможность примириться, договориться. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые девы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.